Я был зол и расчетлив, и во всем находил подвох. Я хотел, чтобы враги мои сдохли. Чудом сам до сих пор не сдох. Ненавидел я чаще, чем верил. Ведь пришлось выживать, а не жить. Признаюсь, превратился я в зверя, но, по сути, зверь в каждом зарыт. Я не ною, все правда нормально. Вижу цель, так же ясен мне путь. Все окей, такова реальность, что былого уже не вернуть. Жизнь убила во мне все чувства и отбила желание любить. Смотрит друг на меня с сочувствием, но молчит, знает, будет конфликт. Пусть же сердце горит, я один, мне от ваших проблем даже тошно. Я же сам себе господин, а романтика на это в прошлом. Я так думал, пока один вечер не провел за беседой ночной с одной девушкой, очень нежной. Я почувствовал с ней вдруг собой. Оказалось, не так уж я черств. Оказалось, мне тоже надо, чтобы кто-то без всяких притворств нежно мне прошептал: «Я рядом».